Шипение стейков на гриле было громким, но недостаточно громким, чтобы заглушить голос моего отца, который резал воздух как лезвие. «Эй, Мэдисон!» — крикнул он с ухмылкой, которая говорила мне, что грядут неприятности. «Ты достаточно взрослая, чтобы платить аренду или убираться. Это не благотворительность. Прежде чем мы начнем, оставьте комментарий и скажите нам, откуда вы и из какого города смотрите наши видео. И после просмотра всего видео не забудьте сказать нам, что бы вы сделали в этой ситуации. Будьте честными. Скажите мне в комментариях ниже. Мы читаем каждый комментарий. Давайте начнем. Смех, который последовал, был не только его. Он исходил от моей мачехи Денис и моего младшего сводного брата Тайлера, который откинулся в кресле, открывая еще одно пиво, словно только что услышал лучшую шутку вечера. Мои руки сжались вокруг тарелки, которую я держала, бумажные края мялись под моей хваткой. Дело было не только в словах, дело было в выборе времени. Он сказал это перед всей семьей, пока соседи толпились во дворе, притворяясь, что не слышат. Он хотел, чтобы они слышали. Он хотел меня унизить. Я медленно поставила тарелку на стол для пикника, заставляя себя держать голос ровным. «Ты годами забираешь половину моей зарплаты, пап». Я оплачивала счета. Его лицо исказилось в том фальшивом, преувеличенном пожимании плечами, которое он использовал, когда насмехался надо мной. Вот это и называется жизнь. Если тебе не нравится, найди другое место для жизни. Тайлер хихикнул себе под нос. Удачи с этим. Воздух казался тяжелым от запаха жареного мяса и чего-то более темного. Отвращение, предательство. Я чувствовала глаза на себе со всего двора. Все думали, что я останусь тихой. Может быть, поплачу позже в своей комнате. Но этого не собиралось случиться в этот раз. Я подошла к нему ближе, достаточно близко, чтобы мерцание пламени гриля осветило его ухмылку. «Хорошо», — сказала я. Мой голос был тихим, но острым. «Хочешь, чтобы я ушла? Ты получишь свое желание». Он засмеялся, размахивая щипцами в мою сторону, словно я была назойливой мухой. «Да. И куда ты собираешься идти? Обратно в свою маленькую квартиру, которая развалилась. У тебя нет сбережений, Мэдисон?» Остаток вечера размылся в напряженную смесь принужденных улыбок и шепота сплетен. Но в моем разуме планы уже встали на место. Он не знал, над чем я тихо работала месяцами. Он не знал, что я только что получила ключи от собственного дома. К тому времени, когда барбекю закончилось, я приняла решение. Я не собиралась это затягивать. Если он хотел, чтобы я ушла, он собирался увидеть, насколько далеко ушедшей я могу быть. И когда я уйду, я заберу больше, чем свои вещи. Я заберу комфорт, который, как он думал, контролировал. На следующее утро я загрузила последнюю коробку в багажник своей машины. Мои руки дрожали не от грусти, а от волнения от знания того, что грядет. Я поехала к своему новому месту, небольшому, но красивому двухэтажному дому с белой обшивкой и круговой верандой. Воздух здесь пах свежее. К полудню у меня был документ о праве собственности на мое имя на кухонной стойке. Я отправила короткое, простое сообщение отцу. «Я съехала. Счета теперь твои». Это не заняло много времени. В течение часа мой телефон засветился его номером. Я позволила ему звонить. Затем еще один звонок от Денис. Я позволила и этому звонить. К ужину я услышала звук грузовика, подъезжающего к моему новому дому. Я выглянула в окно и увидела отца, выходящего. Его лицо было бледным. Челюсть сжата. Денис плелась за ним. Выглядит так, словно проглотила что-то кислое. Когда я вышла на веранду, он остановился у подножия ступеней. «Ты несерьезно», — сказал он тихим голосом. «Более чем серьезно». Я прислонилась к перилам, скрестив руки. «Я сказала тебе. Ты сказал, плати аренду или убирайся. Я выбрала убираться. И теперь мой голос заострился. Я перестану оплачивать твои счета тоже». Его лицо полностью побледнело. Губы Денис приоткрылись, но звука не вышло. Машина Тайлера была за ними, и даже он выглядел неуютно. Впервые в жизни я поняла силу, которую отдавала им все это время. И я знала, что только начинаю. В момент, когда они уехали, я стояла на веранде и просто дышала. Не облегчение. Нет,
Еще нет. Это был первый вдох за годы, который не казался, что я кому-то должна за воздух. Я не тратила время. Я пошла внутрь, взяла ноутбук и начала резать каждую связь, которой они питались. Счет за электричество исчез из моего аккаунта. Газ убран, интернет, вода, страховка автомобиля отрезаны одна за другой. С каждым подтверждающим письмом я чувствовала, как выпрямляется мой позвоночник. Час спустя мой телефон засветился. Папа звонит. Я позволила ему звонить. Деннис следующая. Затем Тайлер. Я не ответила ни на один. К позднему дню групповой чат начал взрываться. «Пап, это не смешно. Мэдди, Wi-Fi не работает. Денис, ты не можешь просто отключать вещи. Семья так не работает. Тайлер, надеюсь, ты довольна. Ты испортила ужин». Я набрала одну строчку и отправила. Я съехала. Счета теперь ваша ответственность. Пожалуйста, не приезжайте без приглашения. Я думала, что это будет концом, пока не увидела их грузовик, подъезжающий к моему новому месту. Папа вышел первым, челюсть сжата. Дэнни сплелась сзади со скрещенными руками. Тайлер даже не удосужился выйти из машины. Папа остановился у нижней ступени. «Хорошо, хватит этих трюков. Ты донесла свою мысль. Включи аккаунты обратно на неделю, пока мы переходим». Я встретила его взгляд. «Нет, ты годами забирал половину моей зарплаты. Ты дал ясно понять прошлой ночью. Хочешь, чтобы я ушла?» Я ушла. И мои деньги тоже. Голос Денис треснул горьким смехом. «Вау! Холодно». «Нет», — сказала я, спускаясь навстречу им. «Холодно, сыто смеяться над своим ребенком перед соседями. Это? Это тепло по сравнению с тем». Рот папы открылся, но ничего не вышло. Впервые я увидела что-то, чего никогда не видела в нем раньше. Колебания. Я пошла обратно на веранду. Вы разберетесь, так же, как разобралась я. Дверь щелкнула за мной, и впервые за годы я поняла, что наконец-то я та, кто держит замок. На следующее утро я проснулась от той тишины, которая не существует в доме моего отца. Никаких топающих сапог, никакого орущего телевизора, никакой Денис, кричащий о какой-то потерянной квитанции, просто тишина. Я варила кофе в своей маленькой, но светлой кухне. Пар закручивался в солнечный свет, который лился через окно. На секунду я чуть не улыбнулась, пока мой телефон не начал жужжать. Неизвестный номер. «Позвони нам. Это срочно. Пап, электричество отключено. Еда портится. Нам нужно поговорить, Деннис. Если ты заботишься об этой семье, ты исправишь это сегодня». Я поставила телефон, отказываясь позволить их хаосу просочиться в мое утро. Они только учились тому, что я знала годами. Счета не оплачиваются магически сами. К полудню начался стук. 3 резких удара в мою входную дверь. Я проверила камеру. Денис одна на этот раз. Солнечные очки скрывали половину ее лица. Я открыла дверь ровно настолько. «Что тебе нужно?» Ее улыбка была принужденной, ломкой. «Нам нужна страховка автомобиля на твое имя еще на несколько дней. У Тайлера собеседование». Я покачала головой. Я уже перевела ее на свой адрес. «Это мой полис. Если Тайлер водит, ему нужен собственный». Ее челюсть дернулась. «Ты наказываешь нас?» «Нет», — сказала я, прислоняясь к раме. «Я отказываюсь быть наказанной больше». Она моргнула, застигнутая врасплох тем, насколько спокойно я звучала. «Твой отец в ярости. Знаешь, он такой только потому, что в стрессе. Магазин закрывается?» «Этот магазин закрылся 3 года назад», — вмешалась я. «У него было 3 года, чтобы перестать опираться на меня, как на костыль». На мгновение маска соскользнула. Ее глаза ожесточились. «Ты пожалеешь об этом. Раньше, чем думаешь». Я закрыла дверь, не отвечая. Той ночью, когда я распаковывала коробки в своей новой гостиной, мой телефон снова засветился. На этот раз письмом из банка. Обнаружена подозрительная попытка входа. Мой желудок сжался. Я вошла в систему. Множественные неудачные попытки ввода пароля, а затем что-то еще. Кредитная карта универмага, которую я никогда не открывала, зарегистрированная на мое имя с адресом, который не был моим. Не потребовалось много времени, чтобы соединить точки. Моя сумочка пропала в старом доме год назад, только чтобы появиться через 2 дня ничего не пропало. Или так я думала. Тайлер. Я распечатала каждое письмо, каждую выписку и сложила их в папку с надписью «Границы» большими черными буквами.
Я больше не просто защищала себя. Я строила дело. В полночь пришло еще одно сообщение от Тайлера. «Думаешь, ты теперь лучше нас?» Следи за своим почтовым ящиком. Я смотрела на экран, гнев в моей груди обострялся во что-то более холодное, устойчивое. Они теряли не только мои деньги, они теряли контроль. И чем больше они это понимали, тем уродливее это становилось. Следующие 2 дня были тихими. Слишком тихими. Никаких стуков, никаких звонков, только случайные сообщения от Тайлера, капающие сарказмом или завуалированными угрозами. Я держала свои ответы короткими, всегда в письменном виде, осторожно, как советовал мой адвокат. Каждое слово, каждую дату, каждую попытку затащить меня обратно я сохраняла. К 3-му утру тишина нарушилась. Мой телефон жужжал без остановки, пока я потягивала кофе за кухонным столом. Скриншоты от друзей и соседей начали поступать. Посты в Фейсбуке от Денис, написанные в том же ластливом к себе тоне, который она довела до совершенства. Некоторые люди думают, что могут просто повернуться спиной к семье. После всего, что мы сделали, они оставляют нас в темноте. Буквально. Комментарии были предсказуемыми. Общие друзья предлагали сочувствие, дальние родственники, с которыми я не говорила годами, спрашивали, что случилось. И, конечно, ее любимый ход – оставить достаточно деталей вне поля зрения, чтобы злодеем мог быть кто угодно. Но самое показательное – ни один из них не отметил меня. Ни один не назвал мое имя. Они хотели нарисовать картину, не давая мне кисть. Я не клюнула на приманку. Вместо этого я позвонила в электрическую компанию, водную компанию и интернет-провайдера снова, чтобы подтвердить, что каждый аккаунт переключен на их имя. Я не давала им ни дюйма рычага. К полудню мой дверной звонок зазвонил. Камера заставила мою челюсть сжаться. Папа на этот раз один, руки глубоко засунуты в карманы куртки. Я открыла дверь, но осталась за порогом. «Что такое?» Его голос был спокойнее, чем я ожидала, но край все еще был там. «У нас ситуация. Ипотечный платеж просрочен, и без твоего перевода». «Не моя проблема», — сказала я, прежде чем он смог закончить. Его глаза сузились. «Ты вообще слышишь себя? Ты была частью этого домохозяйства годами. Ты просто не уходишь от обязанностей за ночь». Я засмеялась. Действительно засмеялась резко и без юмора. «Ты имеешь в виду обязанности, которые ты свалил на меня в секунду, как я начала работать? Те, о которых ты никогда не спрашивал, просто брал». Он подошел ближе. «Думаешь, это новое место делает тебя лучше нас? Что ты можешь просто прятаться здесь, пока мы тонем?» Я встретила его взгляд, не моргая. «Я не прячусь, пап. Я просто закончила быть твоей спасательной веревкой». Его челюсть работала, словно он жевал дюжину невысказанных угроз. Затем он повернулся, чтобы уйти, но не раньше, чем бросить последний выстрел через плечо. «Ты пожалеешь об этом, когда придешь ползти обратно». Я медленно закрыла дверь, почти наслаждаясь щелчком замка. Ползания обратно больше не было в моем словаре. Той ночью, когда солнце опустилось низко и воздух остыл, я увидела, как их ситуация разваливается в реальном времени. Сосед с моей старой улицы позвонил мне, голос тихий, словно мы делились секретом. Они были на подъездной дорожке, громко ссорясь. Что-то о том, что банковский счет превышен. Денис кричала, что не может купить продукты. А твой отец все повторял. «Это твоя вина». Я поблагодарила их, повесила трубку и сидела там долгий момент. Они чувствовали это теперь. Вес, который я несла одна годами, давил на них впервые. На следующий день я решила дать ясно понять, что это было не просто о том, что я ухожу. Это было о том, чтобы вернуть каждый дюйм контроля, который они украли. Я пошла в банк, встретилась с менеджером и закрыла последний совместный счет, к которому у них все еще был доступ. Когда я уходила, папка в моей сумке казалась тяжелее, толще, более полной. Тем вечером пришло сообщение от Денис. «Ты донесла свою мысль. Мы поняли. Просто помоги нам в этом месяце. Мы разберемся после». Я не ответила. 2 часа спустя публичный пост появился на ее профиле. Забавно, как люди меняются, когда думают, что больше не нуждаются в тебе. Но у жизни есть способ смирять всех. На этот раз она была права. У жизни действительно есть способ смирять всех, и их только начинала.
Это было субботнее утро, когда идеальная возможность упала мне на колени. Я потягивала кофе, просматривая письма, когда одно от ипотечной компании для адреса отца появилось. Тема гласила «Срочно просроченный баланс и уведомление о публичном аукционе». Сначала я подумала, что это ошибка. Я не жила там неделями, и я уже убрала свое имя со всего, что связано с тем домом. Но когда я открыла его, я поняла, что банк, должно быть, все еще имел меня в списке как экстренный контакт с годов назад. Письмо было прямолинейным. 2 платежа пропущены. Никаких договоренностей не сделано. Дата аукциона назначена через 30 дней. И я сидела там, смотря на экран. Это было оно. Момент, когда Вселенная вручила мне доказательства черным по белому, что вся их громкая уверенность была просто дымом. Раньше я могла бы бросилась туда, попыталась исправить это. Опустошила свой счет снова, чтобы спасти их. Теперь я нажала печать. Затем сложила бумагу в папку с границами. К полудню я услышала неизбежное. Стук в мою дверь. На этот раз все 3 были на веранде. Папа красный, Денис с сжатыми губами, Тайлер ухмыляющийся, как ребенок, который думает, что собирается выиграть игру. Я вышла наружу, закрыв дверь за собой. Папа не тратил время. «Ты видела уведомление. Мы не можем потерять дом, Мэдди. Ты поможешь это исправить». Я сложила руки. «Нет, не буду». «Ты все еще семья», — закричал он достаточно громко, чтобы соседи через дорогу взглянули. Я не понизила голос. Семья не использует тебя как кошелек. Семья не смеется, пока тебя унижают перед половиной района. Семья не совершает мошенничество на твое имя и не ожидает, что ты просто примешь это. Денис шагнула вперед. Глаза метались к людям, наблюдающим со своих дворов. «Тебе обязательно устраивать сцену?» «Да», — сказала я прямо. «Потому что у вас не было проблем устроить сцену, когда это вам подходило». Тайлер пробормотал себе под нос. «Невероятно!» Я повернулась к нему. «Ты прав. Это невероятно, что я позволяла этому продолжаться так долго». Голос папы упал. Тот тихий, опасный тон, который он использовал, когда думал, что все еще может меня запугать. «Если ты уйдешь от этого, ты будешь для нас ничем». Я улыбнулась, но в этом не было юмора. Тогда я буду ничем для вас и всем для себя. Я отступила к двери, но прежде чем зайти внутрь, я достала распечатанное уведомление о лишении права выкупа из папки и подняла его так, чтобы все могли видеть. «Это», — сказала я. Мой голос чисто прорезал воздух. «Вот что происходит, когда человек, которого вы истощали, наконец перестает для вас кровоточить». А затем я позволила ему упасть на веранду к их ногам. Дверь закрылась за мной с твердым, удовлетворяющим щелчком. Через жалюзи я смотрела, как они стоят там. Папа замерз, Денис поглядывает на соседей на лестнице. Тайлер пинает бумагу, словно она может его укусить. Они ушли без еще одного слова. В тот вечер я опубликовала одну расплывчатую строчку в своих социальных сетях. Иногда лучший подарок, который ты можешь сделать кому-то, это дать ему шанс встать на собственные ноги. Комментарии посыпались. Люди спрашивали, наконец ли я переехала, поздравляли меня с новым местом, присылали сообщения поддержки. Ни разу я не назвала их имен. Мне не нужно было это делать, потому что правда заключалась в том, что их падение больше не было моей историей для рассказа. Это была их история для жизни. И я, наконец, была свободна жить своей,